Здравствуйте всем, на связи Иван Кондратьев, я эксперт по психосоматике. Я продолжаю выкладывать полезные актуальные видео по вопросам здоровья. И я запускаю серию видео про симптомы. Хотите знать о том, что транслирует нам тело через наши симптомы, тогда смотрите это видео до конца. Итак, если у вас появился кашель, и вместо того, чтобы его лечить, следует отнестись к этому как к реакции тела и посмотреть на это с точки зрения причины. Если же вы будете пичкать таблетками свое тело, то тогда этот симптом может перерасти в другой симптом, и причину будет гораздо труднее выявить. Кашель говорит о том, что есть какая-то невысказанность. Следует отследить, что сейчас происходит в вашей жизни, как только появился кашель. И то, что вы подавили в себе, например, побоялись сказать в какой-либо ситуации или скрыли что-то, это говорит о том, что есть подавление, да, вот этой невысказанности. То это следует проговорить обязательно, хотя бы сначала про себя, потом хотя бы вслух для себя, чтобы это высвободить, вместо того, чтобы пить таблетки. Как только вы это высвободите, то симптом очень быстро сойдет на нет. Если отнестись к симптому кашля, да, как к реакции нашего тела с точки зрения причины, то можно очень быстро вернуть себе свое здоровье самостоятельно. Если же у вас есть какое-либо заболевание или у ваших знакомых есть какое-либо заболевание, то записывайтесь на консультации или курсы, чтобы вернуть себе свое здоровье самостоятельно. Это возможно, я практик, и я это сделал сам и делюсь этим с другими людьми. В этом же коротком видео у меня все. Всех благодарю за внимание. На связи Иван Кондратьев. Выражайте эмоции, пишите свои вопросы в комментариях. И до новых встреч.